2 марта на Экономической. Ветерок сильноватый, да. Первую троечку запустил для пробы. Белый, барнячка и голубенок сивый стягивает. Да, ветер приличный. Так что поехали. Нету, сколько загнал, ни одного, ребята, ни одного. Это позор голубятникам. Нету сивобокого, нету двух рыжебоких, нету краснорябого, нету сиворябого, сиворябогорлого белохвоста. Что там еще нету-то? Короче, понятно с вами все. У меня недавно попался, не я ловил, а просто передали, здесь рядом поймали козюлистого с Покровска, Красноармейска. Там мужчина, хлопец, там, говорит, я не могу, у меня жена лежачая, не могу приехать, но он мне нужен. Ну, я ехал как раз в Красноармейск, договорились, созвонились, я ему отвез его. Вот так. А это мудаки, короче. Мудаки. Так, ну летает. Они сейчас подошли уже. Ну, немножко в оттяжке, метров на 50. Ну, стоят над домом. Там голубенок зимний, барнячок. Вот это белохвостого загнал, а ему на смену вырос барнячок сивый. Вот уже лупцует. Так, ну пусть летает пока. Вышел вот белый перепуганный. Садится, а пара не вижу, потому что вышел и смотрю, копа полетел. Видно, поразгонял. И этот мимо шурует. А где ж те? Пара. Так, сейчас поищу. Да, этот перепуганный. А где ж те? Не видно. Да. Загнал, наверное, где-то. Так, стояли, уже на дом не дошли, блин. Это на крышу выбросил. А там что-то идет, тянется. Одно. Не знаю, ну ветер сильный, да, ты смотри, дунул. Ха-ха, падает прям, сдувает. Сдувает.
Это 1-1 голубка Дмитриевича. Сдувает. А там он что-то тянется. Ну, пары что нету у меня. Копа где-то шуганул их. А, и вот еще одно внизу. Ага. Вот здесь где-то еще одно. Ага. Да что такое, я не найду ни хера их. Ну как так? Жень, кушать пойдем? Все, заснял, да? Смотри. Так, вот это одно. И второе. Наверное, мои. Ну да, это борнячка. Она в крыле, да, вырвата перина. Борнячка. А это, я не знаю, это, наверное, не мое. Ладно, кто-то звонит. Да, это борнячка, вот она прилетела, долго не было. А борняка нету, то какой-то чужак пошел. Мимо. Мимо пошел. Борнячка. А борнячонка нету, голубенка. Так, ладно. Да, ветер усилился сильный. Сильный ветер. Это жучок и 4-3. Голубка. Ну, ветер, да. Нету борнячка. Копа где-то напугал. Но он не забрал. Я видел, что он пустой полетел, а голуби... Этот белый пролетел припуганный, а тех нету. Сильный ветер. Ну ничего, а шо? Без ветра вообще скучно. Давит, придавливает. Рвутся. Рвутся. Ага. Так, ладно. Так, на эта пара садится. Сейчас сяду, что-то подброшу. Ну, ветер сильный, да, но шаг не показывает. Лёта, но все равно гонять надо. Гонять надо. Садятся.
жучок сел. И 4-3 садится. Еще троечку. Голубенок, барнячок, красная и сивобокий. Да что такое? Плохо фокусирует. Телепает их. Телепает. А голубенок держится. Красная даже вот. А голубенок держится. Это они уходили с напарницей. 1-1. Я забрал у хлопца. А то, наверное, тот чужак вернулся. Барнячок. Да, вон чужак пошел. Ну все, пока 1-1 рябогорлый голубенок и одескобокий. Это голубя совсем. А того начинаю учить летать. Пока не может летать он. Я его не трогал долго. Он побил кровяные косяки. Я его не трогал. А сейчас учу летать его. Все, буду открывать. Это сейчас рванут там за голубятника. Это сивобокий. Сивобокий и мура. Это они спаровались. Хана им будет, парой подорвались. Ха-ха. Ладно. Белый косматый еще подорвался. Это здесь белый сивобокий, а голубка сзади вон. Блин, что не надо, то подрывается, что надо, то не летит. Они, что они? Что-то заболтались. Ладно, эти пара над домом. Там он в оттяжке. Вот. Далеко вообще-то. Ну ладно. Да нет, ребята, это вот сивомура и белый подошли, а этого последний сивобокий. Видел там где-то сейчас уже не вижу. О, блин. Нету. Эта пара стоит, подошли над дом. Но они летали. От того я не трогал. О, блин.
ладно, что ты сделаешь? Еще одного сивобокого нету. Последнего. Последнего с выводных. Да. Главное, только видел, пошел, взял камеру. Пришел, нет уже. Ну эти над домом. Ладно. Так, ну эти вроде как бы садятся. Пары нету сивобокого и барнячка. Голубенка сивого. Эти уже садятся. Ну все, буду ждать. Потом скажу, пролетело, не пролетело. Он их душит внизу. Это выгнанные. Они держат ветер сильно. А те не трогались. Того барнячка учу только. А сивого не трогал. Подхватился за голубкой. Так, ну ладно. Совсем поменьшило. Совсем. Ага, вон что-то прет, ребята. Ура! Что-то прет. Где-то. Вот она. О. Вот что-то идет. Не знаю, светлое или темное. Но что-то чешет. А, эти пошли наверх. Эти пошли. Сесть. А, быстро прет. Или... Не знаю, светлое или нет. Так, ладно. Что там, еще ничего нету, не видно. Пока. Ну, я думаю, это сивобоки. Это сивобоки. Я вижу. Я вижу, что это сивобоки. Так, ну все, пока. Хорошо. Так, а что это чужое? Чужое что-то. А, опять пошла мимо. А это мурая никак не усядется. Сивобокий сел. Они споровались с сивобоким. Уже голубята у них. Это здесь споровались, сели. Никак не успокоится, не сядет. А, вот он, сивобокий. И опять дунуло. Подходит над доме. Сдувает. Ладно, все.
Всем удачи, всем здоровья, сядет.